Первого балтийского канала Солвита Аболтыня, председатель Сейма. Вечер добрый, Солвита. Добрый вечер. Госпожа Аболтыня, 2 сентября, то есть уже на этой неделе, Сейм начинает осеннюю сессию. Что должны успеть депутаты? Какие законы принять? Какие поправки принять? И успеют ли? Ну, в данной ситуации очень важно есть какие-то законопроекты, которые парламент должен закончить, которые перед третьим чтением. Это касается также самого и того популярного законопроекта об уголовной ответственности за нарушение при финансировании партий. Но очень важно для того, чтобы действительно правительство работало, парламент работал. Есть очень много законов, которые касаются экономического развития. И согласно законодательству Латвии, эти законы переходят на следующий парламент, если депутаты за них проголосовали хотя бы в первом чтении. Так что все эти законы, которые, которые находятся сейчас в комиссиях в разных стадиях, очень важно, чтобы эти переговоры проходили, чтобы, чтобы была эта посредственность и потом уже, когда соберется новый парламент, чтобы он мог эту работу продолжать. А в этом есть смысл? И вдруг кардинально состав взаимопоменяется? поменяется? А в этом есть смысл, поскольку действительно это, это не политическое, скажем так, но ну, в принципе любое, любое решение политическое, но это те решения, которые касаются того развития, которые это так же само, например, в этом, за эти 7 месяцев разработан закон о строительстве, новый закон о строительстве, новый закон о возобновляемой электроэнергии, которые вообще новые законы. Можно, конечно, их поправлять, мож, могут быть разные мнения, но это, над этим работало много специалистов очень долго, и очень важно, чтобы эти законы были, чтобы они просто не пропали, как, как говорят, как, где-то в шкатулку положили и потом, потом оттуда выбрали. То, что очевидно, еще восьмого постараются депутаты, это закон, закон о выборах, о том, чтобы все, которые, которые в нашей стране имеют право голосования, в том числе и еврейская община, могла поголосовать. Такие, так это тоже... речь идет о продлении времени участков? О продлении времени, да, да, о некоторых участков, что, которые когда будут работать не, не до восьми, а до десяти. По завершению работы 10-го Сейма наверняка многим депутатам будет выплачена компенсация. Вы не можете обрисовать круг, кому она положена, денежная компенсация? Денежная компенсация положена тем депутатам, которые не будут переизбраны. Так что из, из всех 100, которые не будут переизбраны, будут, будут выплачиваться компенсации. В данный момент не могу сказать, сколько мы даже не запрашивали денег у, у, у Министерства финансов, потому что когда уже будет по факту видно, сколько переизбрано, сколько новых, чтобы эту сумму тогда уже решать. А вы считаете это справедливым? Ведь народ выражает недоверие этим парламентариям. Да, это, это впервые такая ситуация, когда когда народ отпускает парламент, и механизм компенсации разработан на, на, нормальный период 4 года. И, конечно, человеку после политики очень трудно, как, как бы это ни казалось, ему трудно иногда найти какую-то нормальную работу. Сейчас, например, в этом парламенте распущено, избрано два ректора вузов, которые ушли от гораздо лучшей зарплат. И в данной ситуации, если они останутся не в парламенте, то будут, будут безработными, и все-таки какое-то время для этого была идеология этого механизма. Но работать над тем, чтобы, может быть, какие-то... Могут быть дифференциации от того, как долго проработал парламент. Я думаю, что это, конечно, это будет задача следующего парламента. Но, в принципе, мировой практики считается некорректно, если депутаты конкретного парламента вопросов, которые касаются зарплаты, которые касаются выборов, чтобы, чтобы они сами их решали и сами на себя принимали какие-то решения. Госпожа Аблтыня, давайте все-таки о будущем. С кем вы видите сотрудничество единства в 11-м Сейме? Кто из партий ближе вам по духу? <свят> ну, я думаю, в данной ситуации эти выборы, поскольку не очередные, и народ в таком большом единогласии проголосовал против этого парламента. Я считаю, что все-таки это голосование против той политики, которая осуществлялась 20 лет. И в данной ситуации результатов выборов, наверное, очень трудно предугадывать, потому что действительно разные, разные опросы показывают разные результаты. Мы встречаемся с избирателями, тоже очень-очень разное то чувство, так что я думаю, там могут быть и какие-то сюрпризы после, после результатов, несмотря на то, что прогнозировалось. Но я как политик, который 9 лет в парламенте, считаю, что обязанность политика это и партии, которые, которые попадут в парламент, искать сообщников. Мы знаем, что в любом случае это не будет, ни одна из партий не получит 51 голос, чтобы сказать, четыре 4 года мы работаем, это наша коалиция и наша программа. Будет коалиционное правительство. И после выборов, когда уже будем смотреть, как народ, народ имеет право выбирать, осуществлять свою власть через выборы, выбирая депутатов, которым доверяет, которые должны осуществлять конкретную программу. Народ решит, какую он, каким он видит парламент. Политики должны садиться за стол и разговаривать о том, как свою программу, как, как те улучшения в нашей стране, которые они предлагают, с кем вместе их лучше, лучше тогда осуществить. У вас нет каких-то резких противоречий из тех партий, вот которые представлены. По сути, то новичков мало. В принципе, на поздравительном письме партии Единства Вайрович Фреберг сказала, что это опытные политики не загоняют в себя угол и не, не, не рисуют какие-то границы, которые, которые не будут переступаться перед выборами. Опытный, опытный и серьезный политик садится за стол и разговаривает. И, и думает о том, как программу решать, а не сказать, нет, я этого делать не буду. Это ну, такое, такое немножко детский детское, детское поступок. Так что, так что мы думаем, конечно, мы хотели бы, если э, поводом для распуска парламента была власть олигархов, которые тоже я не хочу согласиться. В 10-м парламенте она была гораздо меньше, чем в 9-9, когда народ на улицах призывал распустить парламент, как-то такого смелого поступка не последовало. Э, чисто математически, но только только... 30-30, не больше, немножко больше 30 голосов у олигархов. Так что, конечно, это проблема, это, конечно, большая проблема, что политика осуществляется во имя узкого круга, круга интересов. Но в данной ситуации то, что предлагает и единство, наша главная задача, чтобы все-таки думать о том, как улучшить ситуацию, как улучшить, и тогда мы уже будем смотреть, с кем работать, чтобы ту программу, которую сейчас предлагает Домбровский, то есть программу развития, стабильного развития, то все то за эти два с половиной года действительно очень много сделано, очень много непопулярных решений, но они привели к реальным экономическим достижениям, чтобы все это не потерять и думать, как идти дальше. А с кем-то бороться надо, я считаю, вообще в латвийской политике не бороться против чего-то, а бороться за чего-то. А то, что за, за, чего нам надо бороться, это за благосостояние наших наших жителей. Кстати, о сотрудничестве в одном из интервью латышской прессе вы сказали, что единство не согласно будет сотрудничать с Центром Согласия, если премьером будет Урбанович. А почему такое заявление кстати кандидата 2 например, ОЦС. Да, кандидата 2 и конечно конечно все политолог говорят что ни один из них не является реальным кандидатом но он премьер все-таки тот человек который устанавливает курс государства так что мы видим господин урбанович сейчас тоже против всего против всего он критикует всех и все и довольно такой неприятной форме хотя сам каких-то реальных достижений он он по моему центр согласия не пользовался тем все-таки я старалась как председатель парламента чтобы представители центра согласия были и представлены руководстве комиссии но такого реального результата и реально их в парламенте видно не было так что так что я думаю в первую очередь это все-таки тот курс если если в программе центра согласия сказано что надо продолжать программу, которая с Международным валютным фондом, то есть не делать реформы, отложить, отложить евро, который все-таки самая основная программа стабилизации, то я думаю, это, это очень опасно. Все-таки премьер из той партии, которая есть, если мы даже говорим о чисто об экономических вопросах, то это опасно для развития а страны. Единство по-прежнему настаивает на введении евро за 2014 да, да, в 2014 году, поскольку Кроме всех тех остальных аргументов, если мы видим, что э, тут э, на конце недели были балтийские премьеры, которые именно об этом и говорили. И я сама встречалась с Янцепом, но он сказал, что я не понимаю, почему латвийские журналисты задают такой вопрос. должны быть достаточно информированы о том, что Латвия, вся экономика и вся наша финансовая система устроена на то, что мы уже живем по, по, по правилам евро. В данной ситуации мы чувствуем только те минусы, которые, которые евро, а те плюсы, которые чувствуют эстонцы, реально надо вести евро. И мы не можем эту финансовую систему повернуть обратно. Так что, так что, если мы говорим о развитии, если мы говорим об инвестициях, то, конечно, это очень важно от этой цели не отступить. Это, это та же самая дискуссия. Евро не волшебная палочка. Евро можно будет вести тогда, если мы свою экономику э, доведем до такой кондиции, что она соответствует. Мы видим, что в Греции сейчас европейские страны большие, они согласны, что они просто да сказали грекам не все выполнили, но может быть будет лучше, если мы вам разрешим э, такого больше не будет. Это важно, чтобы экономика была на стабильной основе, и только тогда можно вести евро. А сейчас сам евро нестабилен? Но, я думаю, что все-таки мы должны смотреть опять на это объективно. Если если евро и доллар, мы смотрим, что в американских финансовых рынках, но это евро это половина финансового рынка всего мира. И те большие страны, которые они должны думать, как это влияет не только на такую маленькую страну, как Латвия или Эстония, это, это как это влияет на весь мир, на всю мировую финансовую систему. Госпожа Аболтеня, давайте все-таки чуть-чуть о сотрудничеству единства с другими партиями и конкретно о одном о, о, лице вашей партии. Единство это господин Крестовский. С вам не кажется, что он своими взглядами похож на такую ложку дегтя в бочке меда? Господин Крестовский является одним из руководителей одной из партий, которая составляет единство. И он всегда был таким очень строгим, строго придерживался своим национальным взглядом. Мы праздновали неделю обратно 20-летие Замисадзе и действительно там все люди уважают, поскольку он действительно к этим началам принимал участие, он голосовал 4 мая за независимость Латвии. Так что, так что с политик с большим опытом. И, конечно, конечно, он ту свою национальную линию он держит так очень строго, если, если вся, вся общая политика. Мы, мы как политики смотрим, что происходит, что нет такой одной линии, не может быть партии, которая себя э, считает, какой является единство только одного вопроса. И у нас очень много вопросов вопросов, во-первых, экономический, и, и, там, стараемся найти баланс социальными, то у господина Крестовского один вопрос, то главное, это, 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 национальный вопрос. Но я думаю, что это тоже неплохо, поскольку у партии Единства очень много сильных личностей, очень много разных мнений, и каждый должен свою линию защищать, но не может одна линия доминировать над остальными. Госпожа Аболтани, последний вопрос. Вы счастливая мама, вы счастливая жена. Вы не устали от политики? когда, Зачем ты, вам это? когда ты берешь на себя какие-то обязанности, то это ответственность, то дело, которое ты начал довести до конца. И став председателем парламента, у меня было очень много перед собой поставлено задач, которые, к сожалению, не всем не удалось выполнить. И, и организуя партию единства и став, став, первым председателем партии единства, я хочу все-таки это поставить на такие очень серьезные основы. И потом, конечно, я могу только извиниться своей семье, но я стараюсь быть и хорошей мамой и женой. Спасибо. В студии Первого Балтийского канала была Солоида Аболтыня, председатель парламента.